весенний первый дождь, вечерний сладкий час, когда еще светло, но потемнеет скоро, по мокрой мостовой течет зеленый глаз приветствующего троллейбус светофора. Лиловый полумрак прозрачен, но уже горит окно на пятом этаже. Горит одно окно, и теплый желтый свет лимонно-золотой стоит в квадрате рамы. Вот дождь усилился, ему и дела нет, горит. Там девочка разучивает гаммы в уютной комнате, и нотная тетрадь стоит развернута, сыграет и опять сначала. Дождь в стекло, потеки на стекле, забились с осени, и в каждом из потеков дробится светофор. Под лампой на столе лежит пенал, расписание уроков, а нынче музыка, задание за дверьми. Тишь уважения, и снова до-ре-ми. Она играет. Дождь, сиреневая тьма, все гуще, окна загораются, и вот их все больше. Теплый свет ложится на тома, на полки за стеклом в старинных переплетах, на руки клавиши, и кажется, что звук, что ровно и легко струится из-под рук, и снова соль-ля-си, соль-ля-си. Соседнее окно. Рано все-таки смеркается в апреле. Доселе темное, теперь освещено. Горит. Там мальчик клеит сборные модели. Могучий самолет, раскинувший крыла, почти законченный, стоит среди стола. Лишь гамма за стеной, но к ним привычен слух. Дождем перевиты, струятся монотонно свет лампы. На столе отряд любимых слуг. Напильник, ножницы, флакончик ацетона, распространяющий столь резкий аромат, что сборную модель родители бронят. А за окном темно. Уже идет к шести. Работа кончена, как бы готовый к старту. Картинку на крыло теперь перевести. Пластмассовый гигант воздвигнут на подставку и чуть качается, еще не веря сам, что этакой титан взлетает к небесам. Дождливый переплеск и капель перепляс, апрельский ксилофон по стеклам, по карнизу. И мальчик слушает, он ходит в третий класс и держит девочку за вружку и подлизу, которой вредничает единственная цель, а может быть, влюблен. И носит ей портфель. Внутри тепло, уют, но и снаружи плеск дождя, дрожание луж, ночного ксилофона, негромкий перестук, текучий мокрый блеск фар первых фонарей, мигание светофора, роение тайных сил, разбуженных весной. Так дышит выздоравливающий больной. Спи. Минул перелом,
Назначен поворот к выздоровлению, и выступает мелко на коже лба, и щек уже прохладный пот, пот не горячечный. Усни и ты, сиделка. Дыхание его спокойно, он живет, он дышит, как земля, когда растаял лед. О, тишь апрельская, обманчивая тишь, работа тайных сна не слышна и незрима, но скоро-то поля окутает, глядишь, волна зеленого пленительного дыма, и высохнет асфальт, и посреди двора по первым классикам заскачет детвора, а следом будет ночь, а следом будет день, и жизнь, дарующая все, что обещала, прекрасная, как дождь, как тополь, как сирень. А следом будет... Нет, о нет, начни сначала. Ведь разве этот рай не самый верный знак, что все кончится не может просто так? Я знаю, что и я когда-нибудь умру. Если, как в одном рассказе Катерли, мы, обнесенные на грустном всем перу, там получаем все, что здесь хотели, и все исполнится, чего не пожелай. Хочу, чтобы со мной остался этот рай. Весенний первый дождь, весенний сладкий час – когда еще светло, но потемнеет скоро, сиреневая тьма, зеленый влажный глаз приветствующего троллейбус, светофора, и нотная тетрадь, и книги, и портфель, и гамма за стеной, и сборная модель.